Значит, вот такой вот камин. Это вид со второго этажа. Вот сейчас спущусь. Ну и покажу со всех сторон его. Значит, в этом камине более 16 метров погонных, запила под 45 градусов. Соответственно, столько же метров погонных. Формирование углов из эпоксидной фуги. Так, что здесь интересного по этому камину, так это то, что, как правило, используют две такие решетки. Одна снизу, вторая сверху. Вот снизу ее нету. И приток холодного воздуха реализован под вот этой второй ступенькой. Там нету ни плитки, там пустота, в общем-то. Вот. В общем, приток сделан именно вот так. Под верхней ступенью, значит, облицовано тоже плиткой, запилом под 45 и сформирован из эпоксидной фуги. Вот камин, кстати, фирмы Defra. Ну, в общем, вот такая получилась красота.